Доброго дня, дорогие зрители! Вы на канале Печи Мельника, и я его ведущий и основатель Мельниченко Игорь. Сегодня мы находимся в огромном массиве Дунай, где вот в этом вот доме каркасного типа установили буквально неделю назад полноценный камин с теплонакопительной облицовкой. И сейчас я его вам покажу. Прежде чем начать укладывать дрова, нужно вспомнить теорию. То есть у нас подовая печка, либо колосниковая. Колосник наблюдаем внизу, в центре, соответственно, у нас колосниковая печь. И еще дополнительный зольник говорит нам о том, что все-таки воздух подается именно снизу вверх. Поэтому мы сначала будем укладывать крупняк, и потом постепенно будем на уменьшение. Потому что воздух, помимо того, что снизу подается, он еще и подается сверху. Вот у нас есть огромная большая щель, через которую тоже большой поток воздуха заходит и отсюда, и отсюда. Соответственно, в любом случае дровишки схватятся. У меня дрова 30 сантиметров, они прямо идеально подходят. Вот 3 полена вниз уложил, сверху еще 3 полена могу уложить. Самое главное, чтобы они не были слишком близко вот к отбойнику и, соответственно, к стеклу. Потому что если огонь будет прямо на стекло идти, то у вас стекло очень быстро закоптится. Поэтому максимально глубоко утапливаем наш второй слой дров. Между дровами должен быть воздух, чтобы он гулял. Так, и вот здесь между первым рядом мелких дров, я думаю, что можно будет уложить немного коры. И еще раз. Ну, а как всегда, прежде чем мы распаливаем печь, либо каминную топку, обязательно необходимо открыть все заслонки на печи и на трубе. Это у нас печка от компании Fireway, называется Mine, и у нее 3 заслонки. Очень хороший отопительный прибор, и ему действительно необходимо такое количество заслонок. Первая заслонка — это у нас на очистку подачи воздуха, как я говорил ранее. Она открывается вправо, максимально вправо. Дальше у нас вот есть еще одна заслонка внизу. Это основная на колосник. Мы ее тоже максимально открываем. И у нас еще одна заслонка, которая шиберная. То есть у нас тут 2 шибера. Один шибер на трубе, один шибер непосредственно на самой каминной топке. Его мы тянем на себя, тоже открываем. И наверху, на шибер на трубе, его тоже держим в открытом положении. Теперь давайте начнем распаливать. Распаливаю я сначала не сами дрова, а немного даю возможность разогреться трубе и направляю огонь непосредственно на отбойник. Отбойник здесь чугун плюс вермикулит. Очень интересное сочетание. И на самом деле очень классическое, потому что сейчас часто начали использовать в отбойниках вермикулит. У него очень высокий уровень отражения, соответственно, он отражает вниз максимальное количество тепла и не впитывает его через себя. Ну и, конечно же, справа и слева, это я вижу и спереди, уходит очень много огня. То есть пропускной способности достаточно, не будет вываливаться дым в помещение. Все, у меня труба прогрелась немножко, и теперь я могу направить на дровишки. Направляю я огонь непосредственно на бересту. Береста схватилась. Не закрываем дверь до самого конца. То есть вот я ее как бы ручку закрываю и просто толкаю к петле. Соответственно, она еще пока не зажимается. Много воздуха проходит сюда для того, чтобы более быстро схватились дровишки. Дрова у меня сухие. Не камерные сушки, но просто хорошие сухие дрова. Я считаю, что они быстро сейчас растопятся. И мы сможем насладиться большим огнем, пламенем через это большое панорамное стекло. Эта каминная топка выбрана была не случайно. Это 700-я серия, чугунная каминная топка от компании Fireway. Называется Mine. Мощность у нее 14 киловатт. Соответственно, способности отопления до 280 метров кубических. Это в осенне-весенний период и около 140 кубических метров в зимние периоды, когда на улице очень сильные минусовые температуры. Топка весит 180 килограмм. На самом деле это очень рекордные показатели таких габаритных размеров, потому что та же топка от других брендов, например, тот же Nordflam, они весили порядка 120-130 килограмм. Это же печка, это же топка, точнее, немножко тяжелее. Из характеристик ее диаметр дымохода 180 миллиметров. То есть и дымоход нужно тоже вести непосредственно 180 миллиметров. Ни в коем случае его не заужайте. Это очень важный параметр. И диаметр дымохода должен быть именно вот такого размера, какой он идет именно с завода. Это позволит вам, чтобы печка всегда работала в номинальных режимах правильно
и могла выдавать всю свою мощность целиком и полностью. Что касается внутренней части, я уже говорил, что она колосниковая, но помимо всего прочего у нас еще дополнительная задняя фальш-стена. То есть по сути наружной скорлупы чугунной у нас задняя стенка, есть еще одна стенка. Туда же добавили дополнительно воздух. Если внимательно присмотреться, там есть отверстие. Это отверстие для вторичного дожига. То есть по сути через заднюю стенку подается дополнительный воздух на дожигание газов, которые не дожглись непосредственно в самой камере. Я вижу, что дрова уже схватились. Давайте мы дверцу закроем, чтобы она не мешала горению. Вот так. Ну, сразу характер горения изменился. Вот это вот были вихревые потоки, непонятно, потому что воздух заходил сверху, снизу, сбоку. Сейчас все. Все регулировки у меня открыты, все открыто. Здесь, здесь, здесь и там. Какие мои впечатления? Сразу могу сказать, что у нее очень развитый вторичный дожиг. Посмотрите внимательно на сопло, то есть на пламя, которое оно идет. Оно поднимается к отверстиям, и в отверстиях еще завихряется дополнительно. То есть это говорит о том, что вторичный дожиг здесь работает, он есть, и подается очень много кислорода для дополнительного дожигания газов. Также мне нравится, что дрова не сверхсильно, не быстро горят. Хоть мы и растопили печку очень интенсивно, и сейчас все заслонки открыты на максимум. По сути, это считается максимально интенсивный режим горения. И в таком режиме мы можем топить буквально 30-40 минут. Внимание! В максимально интенсивном режиме горения мы можем топить 30-40 минут. Дальше стоит заслонки прикрыть. Это очень важный момент. В любом техническом паспорте отопительных приборов эта информация есть. Будем дальше наблюдать, каким образом будет двигаться горение по мере нагрева самой каминной топки. По сути, мы второй раз распаливаем сейчас камин с момента его установки. Первый раз устанавливали монтажники, они 15 минут ее протопили. Вот она неделю просто стояла. И сегодня мы уже можем нормально, конкретно протопить ее и посмотреть, на что она способна. Я нахожусь возле печи, огромное количество тепла выходит из нее, это лучистая теплоэнергия из стекла. Как всегда, чем больше стекла, тем больше тепла у вас исходит непосредственно в само помещение. Поэтому вот оператор лежит на диване, я думаю, через минут 10 тоже туда дойдет тепло. Теперь самое интересное, ради чего мы здесь собрались, это непосредственно каминная облицовка, выполненная в талькохлорите. Я всегда за то, чтобы отопительные приборы выдавали максимальный коэффициент полезного действия, максимальную мощность. Выжать максимум из отопительного прибора. И каминная облицовка теплонакопительная позволяет нам это сделать. Почему? Потому что это не просто декор. Теплонакопительный камень талькохлорид, он имеет свойство накапливать в себе тепло и в дальнейшем, после того, как отопительный прибор уже не работает, выдавать это тепло от 6 до 12 часов. Непрерывно. Это в режиме поддержания тепла. То есть облицовка, эта серия облицовки называется Грифон. Она немножко доработана мною, потому что изначально базово она была немножко сырая. Как доработана эта облицовка? Снизу у нас есть дополнительное отверстие для подачи воздуха для охлаждения каминной топки. Без него каминная топка работать не будет. Она будет перегреваться, она лопнет. Поэтому очень важным моментом и очень важной доработкой этой каминной облицовки это было дополнительно встроенное отверстие. Оно размерами 150 на 270. Соответственно, в него идеально влезла черная каминная вентиляционная решетка. Дрова горят уже минут 10, очень интенсивно. Я нахожусь рядом, я уже не могу, я уже весь вспотел практически. Я предлагаю немного прикрыть нижнюю заслонку на подачу воздуха. Давайте вот на процентов 80 я ее прикрою. Да, вот заметьте, как изменился характер горения. Снизу до этого подавалось огромное количество кислорода, и характер горения был очень интенсивный. Немного прикрыл, ну то есть 80% воздуха прикрыл, и заслонка прикрыла тот воздух, который заходил. Соответственно, изменился характер горения, и теперь воздух, подаваемый сверху, его гораздо больше. И с очисткой стекла в том числе. Именно поэтому такое прям замедление пламени небольшое происходит. Вернемся обратно к облицовке. Бомбический внешний вид. Я вот по-другому не могу сказать. То есть реально
каминные облицовки из талькохлорида мне нравятся гораздо больше, чем из мрамора, либо из гранита. Во-первых, потому что из мрамора и из гранита они совершенно не нагреваются. Они просто комнатной температуре. Если в комнате плюс 5, и облицовка будет плюс 5. Если в комнате плюс 20, и облицовка будет плюс 20. В данном случае каминная облицовка, она нагревается за счет топки. Там никаких изоляционных материалов нету, имеется в виду именно вот защищающих камень. Камень нагревается от чугуна, впитывает в себя и отдает его уже дальше непосредственно в помещение. Каминная облицовка здесь весом порядка 300 килограмм. А это 300 килограмм теплонакопительной массы. Плюс 180 печь, плюс дымоход. Итого тут общая масса примерно полтонны. Полтонны. Здесь заказчик, основание у него очень достаточно хорошее, мощное, подготовленное. Снизу забиты дополнительные сваи. Залита стяжка, и в этом месте у нас плитка 1,20 на 1,20 м. То есть, по сути, для установки вот такого вот камина вам необходимо выделить пространство в доме 1,20 на 1,20 м. Это минимально вообще допустимые размеры для установки именно вот этой вот облицовки. Заметьте, вставки из рваного камня с этой стороны, здесь, здесь. Они очень классно вписываются в облицовку. То есть здесь у меня камень полированный, здесь он тоже полированный, а здесь специально сделаны вот такие вот рваные элементы из рваного камня. Выглядит просто невероятно. Талькохлорид, он тяжелее, чем кирпич. То есть, по сути, если вы захотите сделать из кирпича, то теплонакопительная масса кирпича будет ниже. За счет плотности. Сам по себе талькохлорид, он более плотный. Топим мы печку уже около 20 минут. Все мелкие щепки, дровишки, которые были сверху, уже сгорели. Остались только вот нижние куски. И я считаю, что в данной ситуации уже можно подкинуть дров, уже более крупных. И здесь очень важным моментом, каким образом мы прокидываем дрова и как мы пользуемся открыванием дверцы. Я всегда за то, чтобы дыма в помещении не заваливался. И чтобы дым не вываливался из топки в помещение, нам необходимо потихонечку открывать дверцу. Дать ему 2-3 сантиметра на продувку, чтобы воздух уличный и воздух внутри выровнялся, чтобы давление было одинаковое. И после этого мы потихонечку открываем. Настежь открывать не обязательно. Ну и можно подкинуть. Смотрите, сразу крупняк закидываю, большие. Сразу наблюдаем следующую картину. Снизу я не прикрыл до конца заслонку, то есть у меня процентов 50, наверное, закрыто, 50 открыто. Воздух, подаваемый снизу, сразу же начинает обхватывать крупные дрова, которые я заложил. И я считаю, что через 5-7 минут они уже полностью схватятся и уже пойдет это движение по огню. Так, про каминную облицовку мы поговорили, про печку мы тоже поговорили. А теперь я все-таки предлагаю поговорить непосредственно о самом проекте. Как это все было создано и из чего оно было сделано. Обратите внимание, весь дом деревянный, то есть это дом, построенный по каркасной технологии. Соответственно, просто так чугунную топку с теплонакопительной горячей облицовкой мы не сможем ее прижать к деревянной стене. Конечно же, эту деревянную стену и пол необходимо защитить. Заказчиком уже было сделано основание, то есть у нас плиточка была уложена, ну а стенку мы защищали. Задняя фальш-стенка сделана в 3 слоя. Первый слой мы использовали силикат кальция. То есть нужно понимать, что это материал современного поколения. И у него очень высокий уровень отражения, и при этом теплопропускная способность очень низкая. Именно поэтому был выбран этот материал в качестве изоляции и установки термокамеры. То есть вот теперь я трогаю вот эту часть, одна из самых горячих, она чуть-чуть тепленькая. То есть это нормально совершенно. Вернемся к задней фальшстенке. Задняя фальшстенка выполнена из 3 слоев. Первый слой – это силикат, который уложен непосредственно к деревянной стене. Далее второй слой – это просто воздушные продухи, через которые проходит и охлаждается сама фальшстенка. И третье – непосредственно еще один слой силиката, на который уже опирается сам камень. Итого у нас получается 3 слоя фальшстены. Силикат, воздух, силикат. Это позволяет нам максимально отсечь горячий воздух от камина с деревом. И это очень важно. Пожарная безопасность в деревянных домах, да и вообще в любых домах для меня возведена в степень. И мы делаем все необходимое с небольшим запасом для того, чтобы не было никаких ситуаций.
Двигаемся дальше. Сама термокамера также выполнена из силиката кальция. Если посмотрите внимательно, у нас угловое расположение, а весь силикат, у него углы под 90 градусов. Здесь же у меня монтажники запилили непосредственно под угол, который принимает верхняя полка. Ну, я думаю, что здесь примерно 45 градусов, соответственно, торцовкой были запилены углы под 45 градусов и выведены в плоскость ровно с передней частью. На самом деле, это сложная работа с точки зрения выполнения мастеров. Понятное дело, вентиляционная решетка. Ух! От нее идет очень достаточно большое количество тепла, градусов, наверное, 150 там точно есть. До нее даже дотронуться не могу. То есть понимаете, какая интенсивность, какая температура выходит и нагревает все это помещение. То есть помимо стекла, от которого идет горячая чистая теплоэнергия, помимо облицовки, которая впоследствии, пока она еще не нагрелась, потому что она тяжелая, ей нужно, наверное, часика полтора-два нагреться. Но вот дальше вентиляционная решетка, через которую выходит очень много воздуха. То есть в совокупности мы получаем тепло от стекла, от каминной облицовки, от вентиляции в самом коробе. Здесь выбрана неспроста такая узкая, изящная вентиляционная решетка. Это щелевые решетки. Опять же, они осовремененные. То есть, если сравнивать с нижней вентиляционной решеткой, которая широкая, она нам нужна для того, чтобы больше подать кислород. Внутри он расширяется и, соответственно, выходит уже непосредственно отсюда. Здесь у нас располагается отсечка. То есть, мы отсекаем термокамеру от декомпрессионной камеры. То есть вот здесь вот самая горячая зона. Вот у нас выходит горячий воздух из горячей зоны. Там у нас теплая зона. Соответственно, если вот я спокойно могу трогать вентиляционную решетку. Кстати говоря, черная 170 на 170 в общем стиле со всеми вентиляционными решетками. Одна с одной стороны, другая с другой стороны. Важно знать, что дымоход здесь сделан из нержавеющей стали. Марку, которую я, как правило, использую для дымохода, это 304, AESI 304, толщиной внутренняя сталь 0,8 мм, с изоляцией полтинник. Дымоход переходит в сэндвич после отсечки, о которой я говорил в термокамере, и далее проходит через перекрытие первого этажа. Понятное дело, перекрытие первого этажа максимально мы защищаем, чтобы от тепла от трубы ничего не выходило. Мы делаем полноценную разделку, забиваем дымоход изоляцией, мы отступаем определенные расстояния до деревянных поверхностей, до лаг. Если необходимо, мы вырезаем лагу и ее раскрепляем для того, чтобы у нас сохранился тот габаритный размер, который позволяет нам провести СНИПы и нормы пожарной безопасности. На втором этаже мы сделали два отвода под 45 градусов, для того, чтобы выйти непосредственно влаги из стропила, и вышли уже непосредственно на кровлю. Все, что на крыше, покрашено в серый цвет самой крыши. Топим мы камин порядка 40 минут. Как я говорил ранее, после 40 минут из интенсивного режима мы переводим уже в более средний интенсивный режим горения. Но, конечно же, как я не могу пройти мимо этой каминной топки и не проверить режимы длительного горения. Сейчас уже можно. Нагрелась вся каминная топка, нагрелся отбойник, кстати говоря, он очистился. Это говорит о том, что внутри в каминной топке, именно в верхней части, температура уже порядка 400 градусов по Цельсию, а то и более. Именно сейчас в этом режиме можно переключать заслонки и играться с подачей воздуха. Начнем с самой нижней, основной, который подает на колосник. Закроем ее целиком на 100% и смотрим, что у нас будет. Напомню, она у нас была закрыта на 50%, сейчас она закрыта на 100%. Уменьшился объем пламени. Попробую поиграть непосредственно заслонкой на патрубке печи, которая идет встроенная, шибер, который идет встроенный. Заметьте, я трогаю ручку, она даже не горячая, кстати говоря. 100% закрыл. Языки пламени уже медленнее играют. Это говорит о том, что все-таки воздуха все меньше и меньше. Хоть и я закрыл заслонку вот здесь, но на самом деле заслонка на патрубке, она не круглая, она вот такая отсеченная. Соответственно, даже закрывая все целиком, то есть ну вот в таком положении, я не закрываю целиком весь дымоход, я частично его закрываю. Потому что у нас есть еще одна основная заслонка на трубе. Ее я трогать не буду, это не нужно. Ее мы всегда держим в открытом положении, а играемся только теми регулировками, которые есть на каминной топке. Ну и ради эксперимента я все-таки закрою систему очистки стекла, чтобы посмотреть, насколько она гасится. Там горячо, я даже трогать не буду. Огня все меньше и меньше.
Но целиком и полностью он не ушел. Для меня это показатель, на самом деле, определенного уровня. Я и не думал, что она полностью заглушится, потому что все-таки у чугуна есть определенная шероховатость. И пластины, закрывающие воздух, они не плотно прижимаются друг к другу. Все-таки эти шероховатости дают возможность воздуху гулять. И это на самом деле хорошо. Это так называемая защита дурака. То есть вы ни в коем случае не заглушите целиком и полностью печку, вот до этого уровня дойдете и все. А дальше она уже будет работать именно в таком режиме. Это наоборот даже плюс. То есть вот это я считаю все-таки самый идеальный вариант заглушки и режима длительного горения для печей вообще. А теперь давайте откроем все заслонки на подачу воздуха. Открою здесь на максимум и дам 50% снизу. Посмотрим, как быстро она распалится до предыдущего значения. Я хочу заметить, что верхний отбойник, он самоочистился. Я не знаю, говорил об этом, не говорил, но вот изначально, когда мы начали топить, он вообще был черный. А сейчас он прямо такой чистенький, беленький. То есть я думаю, если бы топка была полностью сделана из вермикулита, то весь вермикулит, скорее всего, был бы чистый и белый. Я замечу, мы закинули туда 3 крупных полена. Потом я еще 3 крупных полена закинул. Мы уже топим час. И они до сих пор не сожглись. Вот эти нижние, которые мы топили, они до сих пор даже их еще не сожгли. Это говорит о том, что маломальски, но печка все-таки экономия дрова, она их не сжигает вот так вот, как банные печи, к примеру. Потому что все банные печи, у них там КПД очень низкий, и их задача максимально быстро сжечь дрова, которые вы закинули. Здесь же все-таки, хоть и дрова стоят на колоснике внизу, где именно подается это огромное количество воздуха сжигаемого, но вот я вижу, что достаточно экономичная печка. При своих габаритных размерах, при своей мощности, но она достаточно экономична. Хочу посмотреть, насколько камень греется. Сейчас будем субъективными, будем использовать мою руку в качестве термометра. Ну, как и ожидалось, нижний слой камня, он совершенно холодный. Почему? Потому что здесь подается воздух холодный, и он уже дальше поднимается наверх. Поэтому первыми горячими элементами будет, скорее всего, вот эта полка. Вот здесь я чувствую, что полка горячая. От стекла вот отсюда прямо вниз идет. Полка прям действительно такая тепленькая. И вот эта часть, скорее всего, тоже будет тепленькая. Со временем она будет нагреваться. Более горячими должны быть вот эти вот боковые элементы. Да, вот здесь уже нормально нагревается. Рваный камень тоже достаточно горячий. Рваный камень примерно такой же температуры, как и полка. Двигаемся наверх, и вот эта вот полка, она толщиной 50 мм. Вообще здесь везде камень очень толстый. Здесь около 100 мм, полки из 50 мм. Здесь тоже 50 мм полка. Рваный там камень вообще там до 120 мм доходит. Так, верхняя полка, она пока не горячая. Вот эта часть тоже горячая. То есть из основных, которые греются с самого начала, это вот верхняя часть, боковые элементы, рваный камень и полка нижняя. То есть можно сказать, что на эту верхнюю полку можно что-нибудь поставить. Какой-нибудь подсвечник, что-нибудь такое декоративное, интересное. Это мы топим всего лишь 1 час. То есть если печь топить около 3 часов, то вот эти вот камни, они полностью наберут в себе тепло. С той стороны, сверху, полка сама по себе, возможно, даже начнет нагреваться нижний ярус. Тем самым, когда печка уже не будет давать тепло, тепло будет давать непосредственно сам камень. И в этом фишка всего камина. Теплонакопление, то есть возможность получить коэффициент полезного действия выше, чем есть только у отопительного прибора. Поэтому я считаю, что облицовки, выполненные не из мрамора и гранита, а именно из теплого талькохлорита, являются более удачным вложением денег. По итогу у нас получился невероятно харизматичный камин. Он шикарно вписался в этот дом и является источником тепла как и летом, зимой, осенью и весной. Я хотел поблагодарить всех, кто участвовал в этом проекте, менеджера, который подбирал, инженера-замерщика, который принимал технические решения, монтажников, нашу монтажную бригаду, которая реализовала все это в этом доме. Ну и, конечно же, заказчика, который доверил нам отопление своего дома с помощью печи. Но если вы находитесь в Санкт-Петербурге, Ленинградской области, Москве, Московской области, я буду рад установить вам вот такой вот камин именно в ваш дом. Спасибо.